Я сам разберусь Поп, тут поп не надо Чтобы защищаться от Блин Гуса Бенгуса Тут таки бенгус Блин Выключите ноутбук И лампу Блин Пусть появляется за да, ноутбуком. Ну, ноутбуком. Так. А, с разумом, вы можете самим тестировать предметами на... Но... А, с разумом, чтобы от Вот, ну на рэп включите лампу, когда он включится. Ну, давайте. Вы, я думаю, все знаете мем про Да. думаю, что ради меня это начать. Так, кто нам звонит? Алло. Алло. Ты скажешь, алло? Эм, ты новый охранник? Да. Отлично, тогда я должен рассказать тебе о твоей новой работе. Добрый, да, Нори. Давай для начала я расскажу тебе небольшую историю. Не бойся, первая ночь будет самая спокойная. Их, У нас шлю, была обычная компания, занимающаяся страхованием. Наши дела шли так себе, как вдруг в один из обычных дней к нам со склада пришел странный большой кот. Ты мы по сих не поняли, как он там оказался. Я он был спокойный. С удовольствием ел еду, которую мы приносили Я ему из приносил дома. Его. Мы решили оставить его как питомца. Уже он начал оставить? жить в этом офисе, а клиенты стали приходить лишь ради Это того, биолог, чтобы посмотреть на этого кота. Да. Э -э он стал очень популярен. К нам начали набираться огромные очереди. Но не все шло так гладко. Ух, э -э со, вре со временем кот почему-то стал более злобным. Мы не могли его выгнать, так как он приносил огромную прибыль компании. Все изменилось в ту ночь, когда шлепа напал на охранника. Охранник говорил, что в кабинете директора каждую ночь появляются пельмени. И каждую ночь кот пытался съесть их. Директору нравится, когда в его кабинете появляются пельмени. И он не разрешает их трогать. Прошлый охранник выяснил, что шлепа не будет из пельмени, если на него смотрят на камере. На, сле на следующий день на охранника ночью кто-то напал. Завтра я расскажу тебе, чем ты будешь заниматься. Так, ну, беспокоиться не стоит. Все будет в порядке. Ладно, до завтра. Так. А да шлеп, я Ну вот, по-моему, пятую ничь мне. А до шлепа. Были бы я то тут сделать лежанку для шльопы. Я знаю, что он не вазлий. Он должен спать не полу блин. Его что, блин. Тобто, ви сказати, що ніч, да? Нема. То есть вы хотите сказать, что за легкое нечего, да? Тут даже шльопы нема. Значит, сейчас будет шлепа невидимка А за мной, а я фиг фіх... Пойму, да я він. Тобто, на він може зайти до мене. Що це, Якщо я буду він буде на одні. камера на морози. Два. Три. Ште. Картинки шлюп! Того кота. Ви занати його трохи. Ви по моєму. Йому, йому Кроме лежанки. Я шо такі ніч. А наш теомінска? Типа, вы мне. Ну я знала, типа, як мені. Курчаться. Подождите! Да не Такие? Начать. ЗВОНОК. Алло, барыт. Да барыт. Алло. Алло. А, так, на чем остановились? На а, ах, да, на охранника напали. Ну, это был просто несчастный случай. Шлепа никогда не нападает. Ну, по крайней мере, при свете. Ладно, давай я расскажу тебе твою задачу. Этот кот будет пытаться съесть пельмени. Они, кажется, находятся в восьмой комнате, если я не ошибаюсь. Да. Просто приглядывай за ним, и если он будет в восьмой комнате, смотри на него. Тогда он уйдет. Это довольно скучная и нудная работа, но зато безопасная. Да. Главное, не дать Шлепе съесть пельмени. Ee, ну, прошлое охраннику уволили из-за этого. Ну Ладно, наслаждайся своей работой. И завтра я расскажу тебе еще кое о чем. Спокойной ночи, до завтра. Я к спокойной ночи, Шлеп. Мы. да. Шляпа рассказывал про шляпу. Шляпа, по-моему, на там еще даже не привезли. Куда то уже дали из Сурторица? По-моему, что на будущее мне рассказывала. И все это все. Ну да, его охранник газела, да. Да. Как на такие шведеньку перемещается из шестой на четвертую на третью? Короче, куда он? А ты до пельмени куда-то По-моему, по матрон. Тому що перша ніжка така легка, а взагалі його шлюпи не було. Свечу. О, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Я тебе не дам здесь ты мои пельмени. Шатуються на підміні його, мої. А охоронець? Не дам тобі, я дивлюсь. Я дивлюсь, я уважно дивлюсь. Зараз камери забусти? Мені таке вважається, що зараз камери забусти. Поповним більше стало виснути. Мудалий. На шостій, він, ну, хоч би тепер логіка є. А тут є енергія питання, є? Він лише один раз до мене не рішив піти. Так зараз до шостої дружи. в першу камеру? Шо четвертій? Чому він не буває на другій і на п'ять? Шо, друга і п'ята це його не улюблена? Нема до кого. Прожил ночь. Я даже думаю, что мы три ночи пройдем и все. Ну, Борис, Ванга, иди, шлепай. Вот, шлепай шлеп. ну, а, ну, что, как тебе работа? Ну, нормально. А, я должен рассказать тебе кое о чем. Что? Че? Это очень важно. Че? Ты уже видел пятую комнату? Думаю, ты видел там маленький старый монитор в конце коридора. Да. Он стоит там не просто так, шучу, он стоит там просто так. Он вроде mm -hmm. бы уже давно не работает, но как-то раз он включился. В этот момент на всех мониторах появился странный э, лысый кот. кот. Через секунду он исчез, и все стало как прежде. Э, не бойся, я думаю, никакой мистики в этом нет. Скорее всего, кто-то над нами подшутил. Э, если ты тоже увидишь его, вырубай ноутбук и лампу. Э, я не знаю, зачем я это сказал. Наверное, просто, чтобы ты думал, что будешь в безопасности, если выключишь их. Э -э ну вот и все. На этом вся инструкция окончена. Удачи. камеры, Спасибо. А ты, ты каталась и появилась?

Типа мне так мешает. За новую хочет, думаю она. Да уже тратить нечего, она уже такая трохи экстремальная. Что так будет? Зашлепаешь. Да, Всем хватить. Всем, друзья, пока-пока.